السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в настоящее время западные СМИ спрашивают: вы говорите о мирном учении ислама, но, однако, большинство мусульман об этом вообще не говорит. И они даже не считают вас мусульманами. А количество мусульман Ахмади по сравнению с остальными мусульманами очень маленькое. В таком случае, каким образом мусульмане Ахмади могут утверждать, что они следуют истинному учению ислама? Этот же вопрос мне задали во время моего последнего визита в Германию. Также спрашивают: если вы говорите, что это истинное учение ислама, то как вы сможете убедить других мусульман следовать этому учению? Наш ответ всегда является таким, что мы говорим о том учении ислама, которое мы доказываем из Корана, хадисов и сунны посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Для того, чтобы оказывать влияние на других людей, мы не занимаемся пустословием. Для того, чтобы удалить такого рода возражения, мы говорим, что учение ислама не имеет ничего общего с экстремизмом. И, видя обстоятельства настоящего времени, мы не делаем бездоказательных заявлений. Мы всегда доказываем, что учение ислама всегда говорит о необходимости выполнения своих обязанностей перед Аллахом и своих обязанностей по отношению к людям. Что касается вопроса о том, как мы сможем убедить других мусульман в истинности этого учения, мы отвечаем, что согласно предсказанию пророчества святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованный Мессия и обещанный Махди мир ему должен был появиться в это время, когда мусульмане находятся в таком порочном положении, ему надлежало исправить мусульман и донести истинное учение ислама до всех уголков мира. И это пророчество святого пророка
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, исполнилось во всем блеске. Когда создалось такое положение, Всевышний Аллах воздвиг Хазрата обетованного Мессию и обещанного Махди мир ему, и он даровал нам глубокое понимание ислама и разъяснил нам истинное учение священного Корана и объяснил нам мудрость каждого повеления ислама. И мы, мусульмане Ахмади, уверовавшие в Хазрата обетованного Мессию мир ему, согласно этому, рассказываем об этом истинном учении ислама и мусульманам, и не мусульманам. Нашей обязанностью является проповедование. И мы проповедуем, и, инша Аллах Та'ала, если будет угодно Всевышнему Аллаху, будем проповедовать. Божественные общины и общины пророков не развиваются за несколько дней. Напротив, они развиваются и растут постепенно. И когда нас спрашивают, как вы будете направлять других мусульман к этому учению, то мы отвечаем, что Ахмадийская мусульманская община уже широко распространилась, и к ней присоединились миллионы людей. Большинство из присоединившихся к ней – это мусульмане из других течений. Люди входят в эту общину, поскольку им объясняется истинное учение ислама, и в общину входят также люди и из других религий. И, инша Аллах, если Аллаху будет угодно, наступит такой день, когда это относительно немногочисленное движение станет большинством, поскольку это является обещанием Всевышнего Аллаха. И примеры исполнения этого обещания мы видим ежедневно. Ежегодно в общину вступают тысячи людей, большинство из которых являются мусульманами. Несмотря на то, что наши возможности очень ограничены и количество миссионеров тоже очень небольшое, тем не менее, Всевышний Аллах создает необыкновенные результаты. Всевышний Аллах сам наставляет многих людей, вступающих в общину. Многие люди узнали о Хазрате обетованном Мессии мир ему и его общине посредством снов, и таким образом для них раскрылась истинность Хазрата обетованного Мессии мир ему. Иногда бывает так, что люди видели сны когда-то давно, и спустя какое-то время, по какой-то причине, они вспомнили свои сны и затем принесли обеты верности. А некоторые люди сначала знакомятся с общиной, а затем совершают молитву истихара, то есть просят у Аллаха помощи в обретении благого. И в результате, благодаря наставлению Всевышнего Аллаха, они присоединяются к общине. А некоторые люди слушают проповеди наших миссионеров и проповедников, или слушают наши радио и телеканалы, и после этого Всевышний Аллах раскрывает их сердца. Как сказал Всевышний Аллах Хазрату обетованному Мессии мир ему, «Я дарую тебе уважение и увеличу количество твоих последователей». И также Всевышний Аллах обещал Хазрату обетованному Мессии мир ему в 1883 году, когда он еще не объявил о своих притязаниях и не создал свою общину, и о нем знало очень незначительное количество людей, предначертал Аллах: «Несомненно, победу одержу я и посланники мои, и нет изменяющего слов Аллаха». И есть много других предсказаний о росте и развитии его общины.
Всевышний Аллах обещал ему: «Я буду развивать твою общину и увеличу количество людей, которые будут любить тебя». Поэтому сегодня община этого человека, который был одним, распространилась по всему миру, согласно обещанию Всевышнего Аллаха, которое Он ему дал. И его община развивается ежедневно, и ежедневно все новые и новые люди входят в нее. Сейчас я расскажу о том, каким образом Всевышний Аллах открывает пути и как Он наставляет людей. Я представлю вашему вниманию несколько событий из жизни людей, которые стали мусульманами Ахмадии посредством снов. Наш миссионер из Казани пишет: он проповедовал господину Сафи Уллину, тот задавал ему вопросы, на которые он ответил, и после этого он принес обет верности. Рассказывая о событии своего принесения обета верности, он сказал: Всевышний Аллах показал мне во сне, что я нахожусь в Сирии, и там две группы людей сражаются между собой. И в это время появилась еще одна третья группа, которая стала вразумлять первые две группы и сказала: «Почему вы притесняете и убиваете друг друга? Закончите эту ссору и помиритесь между собой». Услышав слова этой третьей группы, они бросили свое оружие и стали обниматься. Затем я спросил во сне, кто эта третья группа людей, которая установила мир между этими двумя группами. И во сне мне было сказано: это люди из Ахмадийской общины. В другом сне Всевышний Аллах показал мне, что стояла дождливая погода и дул холодный ветер. И я услышал голос: вера Ахмадийской общины является истинной верой. И после того, как я увидел эти сны, я принес обет верности и вступил в общину. Госпожа Малика из Франции, рассказывая о событии принятия ею Ахмадията, написала: «Весть ахмадийского ислама дошла до всей моей семьи. В нашей семье часто велись разговоры о том, что такого-то человека Всевышний Аллах наставил посредством сна, и он вошел в Ахмадийскую общину. И хотя я часто слышала эти разговоры, но сама я в них не участвовала. Однажды я молилась Богу и спросила у Него: «О Бог, скажи мне, Ахмадият — это истинный путь или нет?» И в течение 3 последующих ночей Всевышний Аллах показал мне сны один за одним. В первом сне я увидела, как будто наступил судный день, и повсюду царит суматоха. Однако мои брат и сестра, мусульмане Ахмади, очень рады, и они не испытывают никакого беспокойства. Я кричу им, что ситуация очень опасная, но они совершенно не испытывают никакого волнения и говорят: нам пора идти на собрание Ахмадийской общины. А я во сне в страхе прижимаюсь к ним. В другом сне я увидела, что моя сестра, которая уже стала мусульманкой Ахмади, говорит мне: совершай молитву, только это может тебя спасти. А в 3-ю ночь я увидела во сне, что я сижу вместе со своим братом и сестрой, и Всевышний Аллах словно что-то написал на моей руке. После этих снов мое сердце раскрылось, и эти мои сны являются доказательством истинности общины. И в результате я принесла обет верности, и таким образом вся наша семья вошла в Ахмадият. Господин Абдуль-Азиз Траври, имеющий честь служить общине в деревне Шипу в Кот-д'Ивуар,
рассказывает: однажды пожилой господин в Амара-Травре видел во сне, что в его деревню приехали арабы. И во сне кто-то начал говорить, что это не настоящие арабы, и поэтому не приближайтесь к ним. И в это время во сне я услышал голос: вы найдете Бога посредством этих людей, если вы хотите обрести Его. А спустя несколько дней в нашу деревню приехал ахмадийский миссионер. И некоторые люди начали говорить, что он не является мусульманином, потому что о них есть фетва наших богословов, поэтому удалитесь от него. И когда господин Абдуль-Азиз все это увидел, он вспомнил о своем сне, и поэтому через несколько дней, принеся обет верности, он вошел в ахмадийскую общину. И после этого он с большим воодушевлением принял участие в Джалсе Салана в Кот-д'Ивуар. Господин Башир Сакала из Конго, Браззавиль, рассказал о том, что в 2014 году он впервые получил возможность принять участие в местной Джалсе Салана, и там он узнал, что Хазрат Иса, мир ему, уже умер и теперь не спустится с неба. Также он узнал о том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что наступит время, когда мусульмане разделятся на различные течения, и от ислама останется только название. И тогда появится Хазрат, обетованный Мессией мир ему, и только его община будет на истинном наставлении. Затем он начал изучать литературу ахмадийской мусульманской общины, с помощью которой он обрел возможность понять истинность Ахмадията. И в эти дни он однажды увидел во сне, что один человек одел его в бело-розовую красивую одежду, и затем в месяц Рамазан он увидел во сне, что он едет на красивом автобусе. И он написал: «После этого сна я обрел утешение, поскольку автобус является средством передвижения, и это означает, что тот путь, по которому я последовал, является великим путем». И в результате, после этого сна, он принял Ахмадият. Новообращенный господин Рамиль Сахиб из Кыргызстана написал о своем принятии Ахмадията следующее: «Я родился в мусульманской семье, поэтому ислам для меня не являлся чужой религией. Но он никогда не задумывался о цели религии. На работе он познакомился с главой Ахмадийской мусульманской общины Кыргызстана, который беседовал с ним на разные темы. Когда он говорил с ним о религии, посредством его слов, для него постепенно стала раскрываться истинность ислама. И он узнал о том, что в настоящее время мусульмане не следуют истинному исламу. И в результате бесед с ним он начал получать ответы на свои вопросы, на которые он отвечал, приводя доказательства из священного Корана, достоверных хадисов, сунны святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и изречений Хазрата обетованного Мессии мир ему, взятых из моих пятничных проповедей. И в результате он начал читать священный Коран, и затем он принес обет верности. Он написал: «Ночью я видел во сне, что друг моего отца, указывая мне на одно место, сказал: здесь есть один знак, но ты никому не говори об этом знаке, потому что террористы уничтожат этот знак». Приближаясь к этому знаку, я увидел, что он является большим садом. И в этом саду летает некое творение, похожее на бабочку. И я начал думать о том, как мы можем скрыть этот знак Всевышнего Аллаха. И в это время я начал летать подобно птице, и я прилетел в дом друзей своего отца и увидел, что они пьют там чай. А они, глядя на меня, видят только птицу. Я им 3 раза сказал «Аллаху Акбар», и они стали испытывать беспокойство.
что это за птица, которая говорит. И после этого я вознесся к небу и превратился из птицы в ангела. И с небес я вижу, что все люди на земле умерли, и никто не остался в живых. И затем я спустился к своему дому и вошел в него, и после этого я проснулся. После этого сна я принял решение принести обет верности, поскольку Всевышний Аллах даровал мне духовную силу. И я вошел в Ахмадийскую общину. Господин Абдуль-Хади из Египта рассказал: «Во сне я видел, что я иду по безлюдной тихой дороге, и вдруг я вижу одного доброго человека, и он, преграждая мне путь, направляет меня на другую дорогу. И очень удивительно, что я, не проявляя никакого сопротивления, с радостью пошел по этой дороге, по которой меня направил этот добрый человек. Поскольку я почувствовал его сочувствие, и он, словно спасая меня от плохого пути, направил меня под пути добра. Идя по этой дороге, я поднялся на высокое место, и оттуда я увидел первую дорогу, по которой я шел раньше, и там я увидел, что на ней находится какой-то тиран, который насильно заставляет людей работать. И я подумал, что если бы тот добрый человек не перекрыл бы мне путь и не указал мне новую дорогу, то сегодня тоже я стал бы одним из людей, которые попали под гнет этого тирана. Во сне я подумал, что этот добрый человек, возможно, является Мусой, мир ему, посланником Бога. Затем он рассказал: по прошествии долгого времени, после того, как я познакомился с общиной, я понял, что дорога, по которой я шел, ведет к уничтожению и разрушению, а добрый человек, преградивший мне путь на этой дороге и направивший меня на новую дорогу, является Хазратом, обетованным Мессией мир ему. А новой дорогой является Ахмадият, то есть истинный ислам. Это некоторые примеры, которые я представил перед вами. Кто-то из них был из России, кто-то из Кыргызстана, бывших республик Советского Союза, кто-то из Европы, а кто-то из Западной Африки, а кто-то из Центральной Африки и кто-то из арабской страны. То есть это люди из разных народов и говорящие на разных языках. Но все они получают одинаковые наставления. Кто их наставляет? Поистине, всех их наставляет Всевышний Бог. Тот Бог, который сказал обетованному Мессии мир ему: «Я приумножу общину твоих искренних последователей». Господин Шукур из Марокко рассказывает о событии своего принесения обета верности. В первые дни, когда я познакомился с Ахмадиятом, я регулярно смотрел на спутниковом канале МТА передачу «Встречи с арабскими друзьями». И я видел во сне, что Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, идет по дороге, ведущей к вершине горы. Он одет в белую пакистанскую одежду, а я, следуя за Хазуром, тоже поднялся на вершину этой горы. И там, за вершиной, мы увидели очень яркий свет, который распространялся за горизонт. Казалось, что это был блеск рассвета. Затем он сказал: «Я испытал некоторый страх и замедлил шаг». А Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, почувствовав мой страх, повернулся ко мне и посмотрел на меня, и я увидел его лицо, излучающее свет. И я сказал себе: «Я не знаю, что находится на другой стороне этой горы, откуда исходит этот яркий свет». На это четвертый халиф обетованного Мессии сказал мне: «Иди за мной и не бойся». Господин Шукур рассказал: «Альхамдулиллах, несмотря на страх перед опасностью, в соответствии с этим сном, я смотрел программы спутникового канала МТА «Встречи с арабскими друзьями» и следовал за четвертым халифом обетованного Мессии, пока я не нашел местонахождения Ахмадията и не вошел в общину.
Затем он сказал: «И хотя я принял решение принести обет верности после того, как я узнал об Ахмадияте, и хотя я повторял слова обета верности, принимая участие в международном обете верности посредством МТА, но мое сердце еще не обрело успокоение, поскольку слова обета верности произносились на английском языке, который я не понимал. Но, по-моему, настоящее принесение обета верности означает стараться действовать согласно всем условиям обета верности и верить в истинность Хазрата обетованного Мессии мир ему. И я стою на этом». И затем, когда была установлена связь с общиной, Всевышний Аллах даровал возможность и моей жене принять истину. И в начале 2010 года мы оба официально принесли обет верности, заполнив анкеты обета верности. Господин доктор Хиджаз Карим из Алжира рассказывает о событии принесения им обета верности. Он служит в своей общине в качестве генерального секретаря общины. И несколько дней назад он находился в тюрьме за свою веру. Ситуация в Алжире продолжает оставаться сложной. Пусть Всевышний Аллах удалит все их затруднения. Он написал: «По причине искаженного исламского учения и неправильного толкования священного Корана, я было утратил всякую надежду. А слыша разъяснения богословов, я всегда думал, могут ли это быть слова Бога. А потом я узнал об изречении основателя общины и Ахмадията от одного моего ахмадийского друга из Иордании. Перед чтением толкования Хазрата обетованного Мессии я читал дополнительные молитвы, и мое сердце раскрылось, и из-за страха перед словами Бога мое сердце затрепетало, и я обрел убежденность, что эти слова не могут быть словами какого-то человека, а являются божественным откровением. Но перед тем, как принять решение о принесении обета верности, я читал молитву стихара, и во сне я увидел, что вместе со своими друзьями я иду по городу ночью, и нас сопровождает свет. В это время зазвонил мой телефон, и, посмотрев на него, я увидел надпись, что это звонит имам Махди мир ему. И после этого я принял решение позвонить ему и подумал, что если он не ответит на мой звонок, то это будет означать, что он будет правдивым пророком. А в ином случае нет. Не знаю, откуда у меня во сне появилась мысль, что пророки не отвечают на звонки. И я позвонил и звонил долго, но он не ответил. После этого Хазрат обетованный Мессия мир ему появился передо мной, и я, затрепетав, стал читать аяты священного Корана и Таавуз, чтобы сатана не заставил меня сомневаться в имаме Махди. После этого я в страхе проснулся, и это было время молитвы Фаджр. Я был убежден в том, что этот мой сон является правдивым сном. И затем я принес обет верности. О том, как людям показываются знамения и как они становятся средством принесения обета верности, рассказал главный миссионер в Сенегале. Он рассказал: 3 деревни из района Казамаса в Сенегале принесли обет верности. Увидев развитие общины в этой деревне, местные противники богослова и глава этой деревни извергали проклятие в адрес общины. Декламируя священный Коран, они ударяли руками по земле, чтобы Всевышний Аллах уничтожил общину и ее миссионера. Но Всевышний Аллах сделал так, что спустя несколько дней после этого проклятия главного имама противников общины ужалила змея. После этого остальные имамы собрались и молились, чтобы Аллах спас их имама, однако этот их имам умер, извергая кровавую рвоту. Затем, по прошествии нескольких дней, змея ужалила главу этой деревни, который возносил проклятие в адрес общины. Муллы снова собрались, чтобы спасти его от смерти, но они не смогли спасти его от гибели. Увидев все это, люди испытали страх. И они сами начали говорить, что все это происходит по причине их проклятий в адрес Ахмадията и его миссионера. Однако муллы стали говорить: Аллах ничего не делает. Это злые духи выпустили этих змей, которые уничтожают людей. Прошло еще несколько дней, и змея ужалила заместителя главы деревни, и в результате этого он тоже умер.
А после этого люди пришли к нашему миссионеру, однако наш миссионер не знал о том, что люди произносили проклятие в адрес общины. Но люди из деревни сами рассказали об этих событиях и сказали ему: «Спасите нас, наши проклятия наказывают нас, помогите нам». Поэтому миссионер общины приехал в их деревню и объяснил им посредством слов Хазрата Обетованного Мессии мир ему, что Всевышний Аллах обращает проклятие врагов общины против них самих. И Он сам развивает общину, и теперь, по милости Всевышнего Аллаха, более 700 человек из этих 3 деревень принесли обет верности и вошли в лон Ахмадията. Противники Ахмадията иногда сами открывают пути открытия истины Ахмадията счастливыми людьми. Об этом рассказывает проповедник из района Гора-Мора в Буркина-Фасо, который написал: «В нашем собрании по проповедованию принял участие сын имама ваххабитов. И он увидел там, что богослов не Ахмади, который имел степень магистра, вместо того, чтобы приводить доказательства, произносит грубые слова в адрес Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И эти его слова произвели отрицательное впечатление на этого юношу. И после этого он начал регулярно слушать ахмадийские проповеди по радио, и однажды он спросил у своего отца, ваххабита, об общине, и он ответил, что Ахмади не являются мусульманами, поэтому ты не должен приближаться к ним. Но несмотря на это, он стал регулярно слушать программу нашего радио. Затем он связался с нашим проповедником и, принеся обет верности, он вошел в ахмадийскую общину. А когда его отец узнал об этом, он с грязной руганью выгнал его из дома. Через несколько дней этому юноше позвонила его мать и сказала: «После твоего ухода наш дом лишился спокойствия. Вернись и помирись со своим отцом». А когда, послушав слова своей матери, он пришел домой, он увидел там, что его отец собрал всех людей деревни и объявил, что он больше не является его сыном, потому что он стал кафиром, неверным. Согласно африканским традициям, недовольство отца – это очень плохо. Увидев это, этот новообращенный юноша сильно беспокоился и стал молиться, и однажды во сне он увидел, что кто-то ему сказал: «Если хочешь обрести спасение, то утвердись в Ахмадияте». И благодаря этому сну он обрел стойкость стоп. И он сказал своему отцу, что он не может отречься от Ахмадията, что бы они ни делали. Вот таким образом Всевышний Аллах укрепляет сердца людей для принятия Ахмадията, находящихся на удалении 1000 миль. И затем Он дарует им стойкость стоп. С одной стороны, Всевышний Аллах создал группу людей, любящих Хазрата Обетованного Мессии мир ему, посредством истинного исламского учения. А с другой стороны, Он создал в их сердцах любовь между собой. Рассказывая о случаях любви между собой, мусульман Ахмади, глава общины Бенина, написал: «В районе города Парака на расстоянии 114 километров от города находится деревня Кале. Путь к ней проходит через джунгли. В прошлом году мы поехали в эту деревню, и несколько людей из этой деревни принесли обет верности. И в этом году в тени деревьев этой деревни состоялась джалса, и там собрались новообращенные мусульмане Ахмади из соседних общин. Когда в эту деревню, преодолев длительный и сложный путь, приехала делегация из центра общины, то люди встречали их, провозглашая лозунги. Члены делегации рассказали: увидев искренность людей этой деревни, вся наша усталость удалилась. И, делясь своими впечатлениями, новообращенный глава общины деревни Макара сказал: «О, люди, это путь истинности, который даровал нам новую жизнь. Это является религией истинного ислама, которая научила нас любви друг к другу. А не ахмадийские муллы, создавая между нами смуту, старались уничтожить нашу любовь друг к другу. Однако Ахмадият снова объединил всех нас». А глава новообращенной общины из деревни Доро сказал: «Только Ахмадият показал нам истинный ислам. Здесь мы не увидели никакой разницы в отношениях к людям. Ахмадият даровал нам понимание веры, а Всевышний Аллах оказал нам свою милость, и мы стали совершать молитвы». Затем еще один новообращенный сказал:
Мы благодарим Ахмадият за то, что он сделал нас, людей джунглей, настоящими людьми. Здесь даже сын не приветствовал своего отца, но миссионеры и проповедники Ахмади таким образом воспитали нас, что здесь повсюду раздается приветствие «Салам, салам». О том, каким образом Всевышний Аллах после принятия Ахмадията дарует крепость веры счастливым людям из числа мусульман и немусульман, написал глава общины в деревне Село в районе Бо-Сьерра-Леоне. Эта новая община создалась в прошлом году. Но когда имам деревни объявил о том, что он вступил в Ахмадийскую общину, после этого несколько мятежников пришли туда, чтобы создать смуту, и они сказали этому имаму: поскольку эта мечеть принадлежит течению Маликия, поэтому или откажитесь от Ахмадията, или откажитесь от должности имама этой мечети. На это имам ответил, что он принял Ахмадият в результате долгого исследования Ахмадията и чтения его книг. И поскольку я являюсь имамом, то я больше вас понимаю эти вещи, поэтому я говорю вам, что Ахмадият является истинным исламом. А теперь я вручаю вам эту мечеть и должность имама, но для меня невозможно отказаться от Ахмадията. Есть такие имамы и богословы, которым Всевышний Аллах даровал мудрость понять и признать истину. А с другой стороны, есть пакистанские муллы, для которых дороги только свои личные интересы и вкусная и сытная пища. Господин Тофик, местный проповедник из Бенина, пишет, что господин Бамисоро Карим, который был христианином, принял Ахмадият. И он пригласил нас в свою деревню для проповедования. И он сказал: даже если ни один человек из его деревни не примет Ахмадият, сколько бы люди не противодействовали мне, я объявлю себя мусульманином Ахмади, и останусь мусульманином Ахмади, и буду сам им проповедовать. Вот таким страстным чувством обладают эти новообращенные люди, и это урок для всех нас, уже давно являющихся мусульманом Ахмади. В результате проповедования 20 человек из его деревни принесли обет верности. Затем община отправила туда господина Башира, студента Ахмадийского университета из Нигерии, для их воспитания. После этого еще 100 человек приняли Ахмадият. Увидев развитие Ахмадията, имам мечети стал оказывать противодействие общине. И ежедневно, рано утром, он начал вещать против общины. Однако мусульмане Ахмади остались стойкими, а господин Бамисор Карим, первый мусульманин Ахмади этой деревни, сказал: пока община этой деревни найдет место для мечети, я предоставляю для этого свой дом. И по милости Всевышнего Аллаха, мусульмане Ахмади совершили там пятничную молитву и молитву Ида. А имам мечети, увидев, что община ежедневно развивается, назвал его кафиром. А господин Карим ему сказал: когда я был христианином, вы никогда не рассказывали мне об исламе, а теперь, когда благодаря Ахмадийской мусульманской общине я стал мусульманином, вы стали называть меня кафиром. Я являюсь мусульманом Ахмади и умру мусульманином Ахмади. Поэтому этому богослову с позором пришлось уйти из его дома. А господин Карим уже стал активно призывающим к Аллаху. Он обладает большой страстью к проповедованию. Несмотря на противодействие имама мечети, он проповедует с большим чувством и страстью и становится средством привлечения новых людей, приносящих обет верности. Господин Хонати Абдуль-Хай, местный проповедник из Буркина-Фасо, говорит: новообращенный господин Джалу Ибрагим рассказал, что, несмотря на то, что он был мусульманином, он часто употреблял алкоголь. И он так напивался, что люди даже считали его сумасшедшим, и никто не приближался к нему. И однажды он заболел, но никто не подходил к нему, чтобы ухаживать за ним. После этого он стал слушать Ахмадийское радио, и Всевышний Аллах даровал ему наставление, и он вошел в Ахмадийскую общину и перестал употреблять алкоголь. Но спустя некоторое время он снова заболел. И он заболел настолько сильно, что он думал, что наступили его последние дни. И, обратившись к Богу, он вознес мольбу: если имам Махди, в которого я уверовал, является правдивым, то даруй меня от себя долгую жизнь. И Всевышний Аллах услышал его мольбу,
и не только исцелил его от болезней, но даровал ему такое здоровье, что он даже принял участие в Джалса Салана. Он говорит, что все это произошло благодаря благословению веры в имама Махди, мир ему. И если он сегодня живет, то это благодаря тому, что он уверовал в истину. Господин Дамили из Кот-д'Ивуар, рассказывая о событии своего принятия Ахмадията, написал, что он поклонялся идолам. И однажды во сне он увидел, что одна пожилая женщина принесла ему посуд для омовения и коврик для совершения молитвы, и она сказала ему: «Ты должен совершать молитвы». Но он не понял смысл этого сна, а для того, чтобы понять толкование этого сна, он пошел к одному мусульманину-богослову. А он сказал ему: «Это означает, что ты должен совершать молитвы». И поэтому я начал совершать молитвы в мечети мусульман не Ахмади. Но мое внимание продолжало быть обращено к поклонению идолам. Спустя несколько дней я снова увидел этот сон, и эта женщина снова ему сказала: «Совершай молитвы». Он сказал, что он забеспокоился, потому что он уже начал совершать молитвы, и что в таком случае означает этот сон. После этого он пришел к своему старшему брату, который уже был мусульманином Ахмади, и рассказал ему свой сон. Его старший брат сказал ему: «Этот сон означает, что ты должен принять Ахмадият». И, следуя его совету, он связался с миссионером общины и получил информацию об общине. И затем он принес обет верности. Он рассказал: «До принесения обета верности я совершал молитвы, но, несмотря на это, мое сердце склонялось к поклонению идолам. Но благодаря благословению принятия Ахмадията из моего сердца полностью ушли мысли о поклонении идолам. После принятия Ахмадията я почувствовал вкус истинной молитвы, и я узнал об истинном Боге. То есть, благодаря Ахмадияту я нашел истинного Бога». Вот такие события из жизни новообращенных мусульман Ахмади являются уроком для тех, кто уже давно является мусульманами Ахмади. Наш миссионер из Казани написал: «Наша община в июне 2014 года разместила на киоске господина Фарида в городе Казани портрет Хазрата Обетованного Мессии мир ему. На портрете было написано на русском языке: «Тот имам Махди, которого долго ждали, уже прибыл». Вместе с этим там был размещен адрес веб-сайта общины. Его киоск находился на центральной улице города, и ежедневно около 10 тысяч человек проходили мимо его киоска. Видя этот портрет, люди связываются с общиной, и таким образом люди связываются с общиной. Несколько дней назад один пакистанский мусульманин Ахмади поехал туда по делам своего бизнеса, и он прислал мне оттуда одну фотографию, и, по-моему, это фотография того самого места. И он написал: «Я видел в городе один магазин, на котором висит большой портрет обетованного Мессии, и пока я там стоял, туда подошли два пакистанских мусульманина не Ахмади, и они стали смотреть на этот портрет, и один из них сказал другому: «Кажется, это портрет господина Мирзы из Кадьяна». А женщина, которая работала в этом киоске, вышла и сказала, что он является имам Махди, мир ему, который уже прибыл. Таким образом, Всевышний Аллах открывает пути для проповедования. Глава общины Буркина-Фасо пишет: «Новообращенный господин Идрис рассказал, что однажды после принесения обета верности я видел во сне, что место, где я находился раньше, там появилась тьма, а там, где я нахожусь теперь, там теперь свет. И после этого я проснулся. Господин Идрис до принятия Ахмадията был ваххабистом, а после этого он стал рассказывать своим друзьям, что если вы хотите найти истинный свет, то только Ахмадият является истинным светом, потому что в Ахмадияте продолжается система халифата на стезе пророчества. И благодаря существованию системы Ахмадийского халифата нам предопределена духовная победа, и по милости Всевышнего Аллаха господин Идрис сейчас стал призывающим к Аллаху. Всевышний Аллах приводит людей к истинному учению ислама, и, иншаллах, если Аллаху будет угодно, наступит день, когда благодаря Хазрату Обетованному Мессии мир ему, истинный ислам одержит духовную победу над миром. Пусть Всевышний Аллах дарует каждому, чтобы, получив это благословение, он стал призывающим ко Всевышнему Аллаху и обратил к этому свое внимание. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву двух умерших. Имя первой из них — госпожа Хуршид Рукая.
которая была супругой уважаемого господина Маулви Манзура Ахмада из Ганоки, дервиша Кадиана. Она скончалась 1 сентября 2017 года в пятницу, в день Великого Хаджа. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Она была правнучкой Хазрата Мирзы Хабируддина, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Ее муж был проповедником, и она вышла за него замуж в 1956 году. В период всяческих затруднений она помогала своему мужу, проявляя истинное служение, и прожила свою жизнь с чувством терпения и благодарности. Покойная соблюдала пятикратную молитву и регулярно совершала молитву тахаджуд. Она была постоянно обращающейся к Аллаху с мольбами, была очень гостеприимной и проявляла преданность Ахмадийскому халифату. Помогала бедным людям. Регулярно слушала мои пятничные проповеди по МТА, и она назидала своих потомков, чтобы они тоже слушали пятничные проповеди. Долгое время она болела, несмотря на то, что ей была предоставлена возможность лечиться с помощью общины. Она не взяла никакой помощи у общины, и до последнего времени она говорила своим детям, чтобы они лечили ее за счет собственных средств. Она была мусия. И она оставила 2 сыновей и 2 дочерей. Один из ее зятей из Марокко, и они сейчас живут во Франции. Пусть Всевышний Аллах возвысит покойную степенями в раю и дарует возможность ее детям продолжать ее добрые деяния. Второй покойный – это доктор Салахуддин из Нью-Джерси, США. Он был сыном уважаемого Маулви Имамуддина Сахиба, миссионера общины в Индонезии. Он скончался 10 сентября 2017 года от инфаркта. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он закончил магистратуру. Во время 4-го халифа он часто приезжал в Лондон на каникулы и служил общине в офисе личного его секретаря и также в отделе безопасности. Он очень активно служил общине, где бы он ни работал. Он был прекрасным человеком, и он везде очень быстро получал признание, и люди его очень любили. Он был очень высоким и обладал знаниями и мудростью. Несмотря на все эти достоинства, он был по природе очень искренним. Он обладал умением разговаривать с людьми любого статуса. Как я уже сказал, во время периода 4-го халифа он имел возможность служить в офисе его личного секретаря, и он также служил в отделе по обеспечению безопасности. Глава общины США написал, что господин доктор Салахуддин был членом общины города Нью-Джерси, и последние несколько лет во время Джалса Салана он служил общине в качестве начальника волонтеров в Лангархана в отделении по обеспечению гостей пищей. Его служение на Джалса Салана было примером для всех. Вместо того, чтобы стараться показывать свое служение, он с большой искренностью служил гостям Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он часто говорил, что ему не нужна никакая должность, и куда бы его ни назначили служить, он готов к этому. Он с большой преданностью относился к халифу общины. Я знал его с детства, и после того, как я стал халифом, я увидел в нем особую преданность ко мне. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Он не был женат. Пусть Всевышний Аллах дарует терпение и стойкость его сестрам. И дай Аллах, чтобы потомки Маулви Имамуддина Сахиба продолжили его добрые деяния. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر